Слава Богу, торжественний момент. Розпалили каміні, печ камін чи грубка камін. Ну, ось такий момент. Там больше, наверное, 70% кирпичей надо резать, подрезать, делать замки, переходы, вот эти все. Ну, такая работа вот. Михалыч, привет! Снимаю видео для тебя. Вот, строю вот такой печь-камин. Вот такой печь-камин в процессе работы. Вот, лично для тебя хочу поделиться вот мнением своим и, как бы сказать, рекомендациями. Я в печи камины не практикую, потому что и не рекомендую, потому что здесь есть минус по сравнению с печкой отопительной. Вот в чем суть. Сейчас я поднимусь наверх, покажу. Вот у нас расположение каналов и топки. Вот топочная часть. Вот топочная часть, она по центру. И вот надо понимать, что огонь горит вот там. Он поднимается где-то 1,50 м, 1,60 м вверх. Вот, теплые газы здесь, и огонь и лучевое тепло обогревает вот эту часть. И получается у нас только вот эта часть, небольшая, вот эта часть, она дает тепло в комнату, которая прогревается от лучевого тепла от огня. Вот прогревается вот здесь. А получается вот эта длинная сторона, вот эта длинная сторона, задняя сторона вообще там закрыта базальтом. И вот эта часть, она куда тепло дает? Вопрос. Она в каналы. Каналы. Да, каналы тоже они прогреваются. Вот это напускной слева и справа, и потом подъемный тоже слева и справа. Но получается, что самая горячая часть вот она внутри, и она в комнату тепло не дает. Вот за исключением только вот, средней части камина, вот посередине, допустим, вот отсюда вот прогревается и вот сюда, вот так. Вот это принцип печь-камин. Вот. И еще один момент. Если есть печи, камины только с полкой по фронтальной стороне, по фронту, да, но это еще кое-как. А если у нас захотел заказчик, чтобы полки были с трех сторон, получается мне вот каналы и топки надо было заужать, зужать, вот сюда доходит, потом тут всякие там конструкции и переход, и это уменьшается объем топки. Вот, ну, может красиво, но чисто практически, ну, я не очень вот как бы разделяю вот такую систему. Но заказчик, как бы сказать, захотел, ему нравится. Видно, количество дров значения не имеет, потому что сюда намного больше дров надо, нежели вот на те печи, которые делал отопительные печи из Ростовой. Это порядка 50-70% больше надо дров, чтобы вот довести вот до той температуры. Ну, потому что другая система. Вот так вот у меня калибровочка проходит, калибруем все из разцы по горизонтали, по вертикали. Ну, вот такая система. Михалыч, снова привет. Вот хочу поделиться своей технологией. Вот в чем суть. Вот мы имеем изразцы, да? Изразцы. И вот здесь есть такая у нас
Вот такая есть ниша между изразцами. Их обычно заполняют просто раствором глиной с песком, смесью, да? Вот. Потом они соединяются скобками вот так вот, но глина есть глина. Для герметизации и для увеличения объема тела вот, керамики использую вот такую черепицу. Эта черепица, ее делали раньше, еще где-то до войны, до 41 до 45 годов. Она красная черепица, вот такая вот. И еще по селам ее можно найти. Раньше богатые люди покрывали себе жилище, хаты, вот. Сейчас она уже ее снимает, выбрасывает, но я хочу сказать, что эта черепица, она пролежала на крышах, вот, наверное, лет 70. Вот, и вы видите, что она, вот, какое качество. Вот там чуть-чуть, чуточку есть что-то какая-то выпала где-то. Вот здесь там чуточка выпала. Но она не протекает. Она не протекает. Не протекает. Это очень качественный материал. Вот, как красный кирпич. С такой же глины. Но как ее месили, и как ее сушили, как ее выжигали в те времена, это еще до войны. Ну, это неизвестно. Да, сейчас, наверное, уже никто это не сделает. И вот я вот эту черепицу режу. Вот режу на станочке вот на такие вот планочки. Штахеты я называю. Штахеты, да. Штахетик. И вот потом сюда вот на раствор, оно как работает, как вы копейте. Вот вставляется по размеру, вырезается. И так по кругу вот все эти проемы, они заполняются. Вот. Оно снаружи не видно, потому что, как бы сказать, а снутри вот такое дело. Я считаю, что ну, это намного качественнее. И, допустим, если вот глина и черепица, да, то черепица идет, ну, 10-15 штук. Так, я думаю, что если вот 15 штук вот этой черепицы нагреть, она же более теплоемная, и она более будет держать тепло, хотя это простая керамика, нежели просто глина. Это плюс тепло и плюс качество уплотнения. И вот во многих, вот там, я никого не осуждаю, мастеров, вот здесь дымит, все там трещит, что-то говорит, и где-то изо всех щелей дым проходит, там она трескается. Но здесь практически такого не может быть, если, конечно, не натопить ее как доменную печь. Если, ну, я думаю, что здесь чугун никто не плавит. Вот, в таких печках. Вот такая моя технология, вот, особенная, да. Вот, спасибо, Михаил, за внимание. Если есть какие вопросы, пожалуйста, отвечу. Спасибо. Михалыч, снова привет. Вот еще один момент по изразцам. Вот. О черепице я уже говорил, а теперь вот внутренняя часть изразца. Ну, тут есть такая рамка, вот, такое углубление, да, как бы вот. Оно тоже, мастера как бы заполняют ее глиной, и потом, допустим, там фрезеровка кирпичом, ну, вот так вот делается, и все. Но я все-таки, опять же, увеличиваю теплоемность. И вот, ну, надо, конечно, немного пыли наглотаться. И режу кирпич вдоль, поперек, вот, ну, по размеру каждого изразца. Они разные, вот, по объему, по размерам, по высоте, по длине. И вот сюда тоже заполняю. И получается здесь у нас, как я уже говорил, здесь черепица, вот здесь плиточки огнеупорные. Можно, конечно, еще и речной камень. Вот есть речной камень, такой гладкий. Но он, как бы сказать, это очень надо подобрать вот по размеру, чтобы все, ну, так вот и не выступало сюда, чтобы не толстый был. Ну, это
ну, много надо играться с этим. Нигде его взять тоже. У нас в нашей местности нет. Вот, речного камня. Вот, ну, можно такое использовать. Я вот так использую. Вот, а потом, опять же уже идет вот как кучеровка, вот идет кирпичом. Да, ну, не во всех местах, но вот в топках. И получается вот это у меня объем вместе с глиной, да, получается где-то 12 сантиметров вот, толщина. Это как толстостенная печка получается. Вот. Вот, сейчас без раствора 11 плюс раствор 12. Вот это получается. А вот такой у меня тоже вот, момент, технология, да. Рабочее место, станок. Простой двигатель советский. Он, наверное, около 30 лет уже работает. Больше 20 лет я уже работаю на этом станке самодельном. Вот 0,7 киловатт. Сцепление выжил, потому что так не запускается. И поехали. Вот. Ну и столик. Столик простой. Вот все делается изначально. Берется угол. Вот угол. И вот там 90, по 90 градусов выставляешь. Ага, если там, вот, допустим, вот какую-то сторону надо подобрать, подобрал, чтобы он вот здесь плотно стояло, все. А потом следующую вертикальную, как бы, ну, горизонтальную сторону, ну, это же по высоте идет, да? Вот. И на станочек упорную реечку выставляешь до ну, соответствующего размера. И вот так. И все тебе. И все тебе. Размер точный. Есть мастера в основном, ну, 99% эти операции делать болгаркой. Но болгаркой так не удержишь ровно руку. И по-любому там будут какие-то вот. Вот. Ну, конечно, станок все не делает. Станок все делает из-за этого, что, допустим, вот если сейчас снимет, ну вот, вот это ровная поверхность, да, а бывает оно как сверлом, вот как крученные, да, и получается надо еще черепашкой руками дорабатывать, потому что станку сделаешь, допустим, 80% работы, остальное надо руками все натирать черепашками, дошлифовывать, вот, обгонять. Ну, и первый ряд вот определяет уже размер, когда скалиброван, определяет размер уже печи. И выставляешь вот по этим двум речкам, когда сгоняется ряд первый, выставляется уже опалубка. Вот. Вот такой момент. Тут, как сказать, процесс такой точный. Вот. Это все надо, чтобы было четко. Вот уже сделал калибровку 8 ряда, а практически 10. Вот крепление в опалубке. Крепление в опалубке практически вот так оно делается. Вот так оно делается. Вот. И теперь очень удобно работать, потому что, допустим, низ он не закреплен, ну низ можно регулировать. Реечку приставил себе, подровнял, посмотрел, вот одной рукой придержал и вот начинаешь на раствор ставить вот черепицу вот сюда. Вот, ну здесь еще прочистной окошечко, прочистное, пробка стоит. Вот так вот. Черепица, потом проволока уже тоже приготовил. Скобочки сюда, потом покажу, как оно все будет выглядеть уже в собранном виде. Но без опалубки тяжело работать. Практически здесь в регионе в несколько областей я не видел вот ни у кого, чтобы кто-то делал с опалубкой вот такие вещи. Но я считаю, что без опалубки это плохо, крайне плохо, потому что когда ты что-то крепишь, ставишь, вот здесь оно тебе держится надежно, оно держит линию. Вот скобки держат, потом скобку сделать. Конечно, надо все делать, опалубку поднимать, ну вот, с каждым рядом, но все-таки ты работаешь себе спокойно, оно держит тебе
линию, и потом даже кирпич ставишь, тоже можно прижать, оно никуда не повернется ни влево, ни вправо. А с практики я понимаю, вот что если, допустим, ты положил на раствор и ну, через минуту-две его сдвинул, все, оно уже отстало, оно уже держаться не будет. И ну, какое качество? Потом дымит изо всех щелей. Вот и начинает вопрос ставить, а почему там? Ну, вот. Так что, Михалыч, спасибо за внимание. Вот, продолжение следует. Ну вот, и снова опять, и опять снова продолжаем монтаж. Вот уже поставили уплотнение черепицей, зажали скобочками, стянули по периметру. Вот, ну и крайние тоже тут стягиваю по периметру. Вот угол тоже стягивается. Угол и по периметру. Вот, и вот такой момент. Да, здесь кирпич у нас сборный СССР. Используем все, что есть под руками, хорошее и новое, и старое. Ну и уже приступил к завершению. Надо свести подъемных два канала, левый и правый, вот такой мостик. И вот оно потом подымется, и вот где-то вот здесь будет делаться дырочка. Отверстие, так бы сказать. И пойдет туда дым на улицу. Вот так вот. И тут вот для этого и сделано еще окошко, чтобы почистить вот этот мостик, потому что доступа никоткуда к нему не будет. Вот только с той стороны вот так оно будет смотреться. Вот. Вот такой момент. Ну вот, снова в эфире. Привет, Михалыч. Последний этап, как бы сказать, вот на этом объекте по подрезке кирпича и подрезке ряда переходов. Вот переход. Это подъемные каналы, да? Подъемные каналы, они сходят слева и справа, поднимаются. Вот такой мостик там вот снизу, если посмотреть в топку. Вот так вот. Такой мостик, и он здесь слева-справа соединяется. Вот так, наверное, будет видно, да? Ну, а здесь вот топка, да, вот из кирпичи сборной СССР. Вот переход, то есть перевал, правильно называется, перевал. В левый опускной и правый опускной. Вот. Вот так оно выглядит. Да, немного поиграться. Вот это лего подрезать. Тут всякие конфигурации подрезать надо. Вот. Ну, что здесь перекрытие должно лечь. И подгоняем под размера кирпича. Вот. Сложность такой печи в чем? Потому что мы пляшем уже не от размера кирпича, а от размера внутреннего размера изразцовой печи. Вот. И тут уже как бы хочешь не хочешь, но здесь вот если посчитать, тут верхний ряд, тут ни одного кирпича нет, который не резан. Тут кирочкой, молотком ничего не сделаешь. Потому что все будет некачественно, все будет рваное такое. И я так посчитал тоже, что и на нижних рядах там больше, наверное, 70% кирпичей надо резать, подрезать, делать замки, переходы, вот эти все. Ну, такая работа вот. Да, вот, я рад, слава богу, что уже этот объект подходит к завершению. Вот еще остался положить карниз, сверху выставить карниз. Вот. Вот такой вид без карниза. Ну, карниз будет такой же, как на полочке. Вот. Только он будет сверху. Получается
у нас снизу цокольный ряд, потом 4 ряда плитки, потом карниз, полка будет еще сверху, потом опять 4 ряда и еще карниз. Итого у нас получается всего 11 рядов. Вот. Такая работа, да. Люблю такую работу. Вот, слава Богу за терпение. И спасибо вам за внимание. Слава Богу, торжественний момент. Розпалили в каміні. Піч камін чи грубка камін. Ну, ось такий момент.